На случай проверяем целостность клапанов. Для этого скрываем маслоотбойник с насоса. Насос вот этот. Прилип. Отлип. И как ты их проверишь, раз там все это самое? Насос заполнен маслом. Да некуда, но раз он стоял на улице долгое время, желательно масло погреть, чтобы густым маслом не сломать плунжера. Вот так он выглядит. Клапанная камера так выглядит изнутри. Вроде криминала нет. Сейчас осталось посмотреть целостность клапанов. Что, будем смотреть, нет? Вручать надо. Так выкручивать это масло сливать? Масло сливать. А зачем? Вот. Сейчас рукопашную провернем, если крутится. Сейчас, если в рукопашную крутится, то сразу ставим на стенд. Не ставим, пока масло не загреется. Оно же пустое. Да? Так, конечно. В общем, сначала ждем, пока масло нагреется, а потом на стенд. Иначе можно сломать плунжера на густом масле. А это дорого. Ну вот уже замечание первое, то что клапана второй ступени, меньшей ступени, не держат. То есть масло из них утекает в насос. Масло кое-как наливается в шприц, очень густое. Холодная. Ну что холодное. В общем, это лишний раз показать, что нужно, чтобы насос нагрелся, Немножко. чтобы его не сломать. Еще раз проверяем, как держит клапана второй ступени, но коль скоро масло густое, может пока оно какое-то время постоит там. Вот залили просто шприцом из общей камеры в стаканы. Итак, пуск первого насоса. Пускали с открытым газобалластом. Сейчас газобалласт закрываем. Сейчас показываю, какой это насос. Вот этот насос, не знаю. Вот он работает. Смотрим вакуум. Вот вакуум. В принципе, вот 70 микрон. Но это при условии того, что масло, естественно, сырое, не выпаренное. Как бы вот уменьшается в нужную сторону. Но, в принципе, никакого криминала я не вижу. Насос вполне в порядке. Сейчас еще поработает какое-то время и будет минус третьей степени. Я не вижу ничего криминального в этих показаниях. Вот так он работает. Все нормально. Я не вижу, что усмотрел конечный потребитель, что им не достает. Ну, немножко газит, но это масло может выпариваться. Вот уже 50 микрон.
Ну, до минус 3, наверное, дойдет. Ну, нужно гонять часа 2. Пока все. Вот насос, который разморожен, который для Казахстана. Слушаем как раз под ноги попали, поставим. Вот это все нужно выламывать, фрезеровать днище. Если пытаться его чинить, смотреть, какая стенка, нарезать резьбу по периметру, кучу болтов, потом фрезеровать хорошо плиту, и эту плиту через прокладку как-то пытаться прижимать, если вот таким образом. И либо же менять корпус. Два варианта. Вот такие детальки мы полностью делаем сами. Ну, естественно, получаем отливки. Это пришла из набережных Челнов. Сейчас обрабатываем. Такая достаточно сложная деталь. Итак, по казахскому насосу. На свой страх и риск, на свое усмотрение поменяли клапана. Поменяли на исправные. Там были плохие клапана. Вот сейчас они защелкали. Все как хорошо стало. Далее вот таким дерьмом замазали солидованным пластилином, замазали вот, скажем, крышку вот переднюю. Вот она замазанная. Сейчас смотрим эффект. Вот датчик. Вот идем к прибору. Вот уже уверенная минус 3 степень. И это еще без замены масла. Сейчас работаем на ВМ4. Поменяем на ВМ1. Наверняка будет, так, ну, наверное, микрон 5. 5 на 10 минус 3 ожидается. Так что, в принципе, нужно поменять уплотнение. То, что вот где намазано солидолом и пластилином. Но для этого придется вскрыть крышку и вскрыть пломбу. И сделать вот эту еще операцию. Но если готовы платить, то мы сделаем. Если нет, то на этом наша миссия закончена. То есть сверхпланом мы еще поменяли клапаны. Клапаны стоят вот здесь вот. Сильно мы ничего не скрывали, просто сняли маслобак и поменяли. Клапаны на вот такие. Вот тут у вас в этой куче старые клапаны. Мы поменяли на новые клапаны. На этом все. Демонтаж крышки насоса АВЗ-125. Давай попробуй шарик поймать. Ну вот все. Смотрим, какое стоит уплотнение. Уплотнение только есть. Уплотнение есть. Но, возможно, оно склеено плохо. Потому что здесь свистело. Вот что у него внутри, у этого насоса. Ну, вроде новый насос, все нормально. Ну, крамолу я не вижу такой, чтобы где-то уж А как заколачивали это, что ли, получается? зачищали.
В общем, по этому уплотнению бежала. Один из ведра заливать удобнее, поэтому переливаем в ведро. Переливаем. Масло ВМ1, как и положено. Сейчас зальются необходимое количество. И будем испытывать. Вот насос. Еще раз обойдем его. Крышки все посажены на уплотнение и на шеллак. Вот тут небольшое такое, небольшие желтые потеки. Это не грязь, это шеллак именно. Вот именно этот насос убедились. Сейчас смотрим снова, что он нам уже дает. Итак, осталось меньше 1 микрона до паспортного значения. Ну, наверняка даст даже лучше. Итак, получили, что хотели. Даже немножко получше. Собственно, все, на этом все. Наша миссия выполнена. Итак, пуск первого насоса. Пускали с открытым газобалластом. Сейчас газобалласт закрываем. Сейчас показываю, какой это насос. Вот этот насос, не знаю. Вот он работает. Смотрим вакуум. Вот вакуум. В принципе, вот 70 микрон. Но это при условии того, что масло, естественно, сырое, не выпаренное.
как бы вот уменьшается в нужную сторону. Но, в принципе, никакого криминала я не вижу. Насос вполне в порядке. Сейчас еще поработает какое-то время и будет минус третьей степени. Я не вижу ничего криминального в этих показаниях. Вот так он работает. Все нормально. Я не вижу, что усмотрел конечный потребитель, что им не достает. Ну, немножко газит, но это масло может выпариваться. Вот уже 50 микрон. Ну, до минус 3, наверное, дойдет. Но нужно гонять часа 2. Пока все. Итак, пуск первого насоса. Пускали с открытым газобалластом. Сейчас газобалласт закрываем. Сейчас показываю, какой это насос. Вот этот насос. Не знаю. Вот он работает. Смотрим вакуум. Вот вакуум. В принципе, вот 70 микрон. Но это при условии того, что масло, естественно, сырое, не выпаренное. Как бы вот уменьшается в нужную сторону. Но, в принципе, никакого криминала я не вижу. Насос вполне в порядке. Сейчас еще поработает какое-то время и будет минус третьей степени. Я не вижу ничего криминального в этих показаниях. Вот так он работает. Все нормально. Я не вижу, что усмотрел конечный потребитель, что им не достает. Ну, немножко газит, но это масло может выпариваться. Вот уже 50 микрон. Ну, до минус 3, наверное, дойдет. Но нужно гонять часа 2. Пока все. Промазали обычным пластилином и литолом. Вот это место соединения крышки с корпусом. И получили улучшение на 100%. Вакуум. То есть лучше насос перебрать. Так что вот, если было до этого 40 микрон, то обмазав вот этим вот солидолом, всей этой гадостью, получили 24 микрона, то есть порядка 100%. Так что вот такой вот эффект дает вот эти вещи. Солидолом все это дело останавливали, солидолом и пластилином. После этого включили еще раз. Если вчера было 40 микрон, то сегодня вот, сегодня уже 15 микрон. Если поменять резинки, снять крышки вот эти, то наверняка будет, вполне возможно, что и минус 3 будет. А если залить ВМ-1 масло, то наверняка будет минус 3.
Итак, по казахскому насосу. На свой страх и риск, на свое усмотрение поменяли клапана. Поменяли на исправные. Там были плохие клапана. Вот сейчас они защелкали. Все как хорошо стало. Далее вот таким дерьмом замазали солидованным пластилином, замазали вот, скажем, крышку вот переднюю. Вот она замазанная. Сейчас смотрим эффект. Вот датчик. Вот идем к прибору. Вот уже уверенные минус 3 степень. И это еще без замены масла. Сейчас работаем на ВМ4. Поменяем на ВМ1. Наверняка будет, так, ну, наверное, микрон 5. 5 на 10 минус 3 ожидается. Так что, в принципе, нужно поменять уплотнение. То, что вот где намазано солидоловым пластилином. Но для этого придется вскрыть крышку и вскрыть пломбу. И сделать вот эту еще операцию. Но если готовы платить, то мы сделаем. Если нет, то на этом наша миссия закончена. То есть сверхпланом мы еще поменяли клапаны. Клапаны стоят вот здесь вот. Сильно мы ничего не скрывали, просто сняли маслобак и поменяли. Клапаны на вот такие. Вот тут у вас в этой куче старые клапаны. Мы поменяли на новые клапаны. На этом все. Еще можно немножко. О, выломано все.